Так, що всім привіт. Жодного дня без добрих справ. До, До нас приїхали наші підписники з І Навіть суботу по дорозі на пляж ми робимо вами добрі справи. представляйте Доброго дня, я люба з міста Борисполя А от у нас на камері стоїть Діма Чоловік Люби. привіт-привіт Вот, Поэтому ребята привезли сейчас нам для детской игровой комнаты А, Игрушки, Дим, подходи, показывай. Да, так, рассказывай, что мы привезли. Тут мы привезли кухню, но да. она идет двухстороннюю. А далее там да, из нашей а, да. а давай ля, мы сразу я буду давай, достать, ее будем достать, уже перекладывать в машину. Давай да. будем так, да, победить. Вот такой да. дом нам привезли в игровую комнату для детей. Да, Пошли сюда отнесем. Да, да. Да. <laughs> а -а -а. Проходим? Да. Для чего нужен? но мы еще заказали этих уродцев, потому что дети от них восстают. Два Мольберта рисовать, детка. Крейдом и фломастером и магнитом. Отлично. Став на пол, покажи. Рисовать вот эти дошки. Рисовать. Да, взяли визочек, будет с фруктами, с овощами. Машины. Машины пупсики, целая куча машин, да, ляльки. Там для кухни, потом развивающие сортиры, mm -hmm. и, да, и там машины, которые все это мы будем доставать. Mm -hmm. Да, мячик, да, мячик, мячик. Пошли относим. Yeah. Кто любил в детстве? В детстве. Визикуб это крутая вещь для развивающей. Я бы хотела с вами поговорить, смотрите, вот эти игрушки разделить между онкоцентром и реабилитационным центром для детей с ДЦП. Потому что офигенная тема. Мы просто с вами вместе поделим. Тем более центр вот этот находится в Броварах. Давайте сюда и ласточку. Еще, еще. На Там пупсик. Внутри уже два мы купили. Отлично. И, и, и... Все. Все. Пошли да. я хочу сказать дякую каждому, кто присоединяется до наших добрым справ. Дякую каждому, кто имеет доброе тепло сердце. И кто, кто помогает детям и нашим хлопцам. Дякую за эти чудесные подарки. Я з дозволом, з вашого дозволу, прошу розділити ці подарунки між онкоцентром та центром реабілітації дітей ДЦП, аутист та там теж онкохворі діти. Там їх 300 дітей, а тут 14. Нам ще привезли груши, ми ще їх накупимо. І я думаю, Тік-Ток буде теж згоден, що з тих коштів, які у мене є, мені є, не потрібно, там ще залишиться. Ми будемо думати, куди їх перевезти. Я прошу розділити іграшки між онкоцентром Ахмадит та реабілітаційним центром ДЦП. Я думаю, це буде дуже круто. Там е, хватить коштів на всіх. І ваші іграшки ще е, Іванка вчора нам дала іграшок. Їх тепер знову вистачить. Ми ще закупимо всього. Так, і по будуть радіти діти не тільки Ахмадіти. Але і Ахмадиту, а ще реабілітаційний центр з Так, я ще раз хочу показати двох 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 із нами ще і ще можете передавати привіт. Сія нашим друзям, колегам по роботі. Хочу сказати всім всім, хто приєднався, знайомим, тому що поступали кошти, навіть я не знаю від кого. І це дуже класно. Всім дякую, що ми разом йдемо до перемоги і дітям допомагаємо. Всіх обіймаю. Так, так, все. Давайте так, посмотрим. мне начинают писать, во что я одягнута. Ребят, я одягнута по дороге на пляж. Если вы на пляж ездите в фуфайке, если вы на пляж ездите в норковых шубах, мои вам личные соболезнования. Мы едем на пляж. По дороге встретились вот первый и второй. Встретились с подписчиками собрали игрушки. Ребята поехали, закупились. Мы передаем. Что опять не так? Что вам не нравится? Купальный, кофта, что снимать? Рассказывайте. Что не нравится, что нравится? Рассказывайте. А то столько критиков развелось диванных. Котики, давайте лучше вместо того, чтобы критиковать, что-то делать. По дороге на пляж, суббота, жара, делаем добрые дела. Все, кому не нравится, листайте нахуй эфир. Остальных всех любим. Еще раз, куда Микоя сядь? Yeah, <laughs> yeah, <laughs> yeah. <laughs> еще раз хочу Сейчас, секунду Еще раз хочу сказать спасибо всем, кто присоединяется Всем, кто не безразличен И вместе с нами помогают наши герои Мы банда добра Мы люди объединения Украины Не зла мне И помог... ты, Мы вас всех очень дуже, дуже... Да? Любим Спасибо Украине. вам огромное <laughs> да. Я вас еще раз крепко Понимаю. Да, а, а, спасибо порт, Обязательно да.